Ну, в качестве вступления мы должны актуализировать этот вопрос, то есть понять для себя, зачем нам это нужно, зачем мы этим занимаемся и потратим 4 часа жизни на изучение этой темы. Вот, скажите кто-нибудь, пожалуйста, зачем нам разум, зачем нам ум? Зачем он нам нужен? будем пользоваться прекрасно с какой целью Наверное, чтобы хороший ответ прекрасно чтобы принимать решения одна из основных задач нашего мозга Критичность. Стало быть если мы принимаем решения под воздействием неправильных программ в нашем мозге наша жизнь от этого успешнее не становится да мягко говоря вот, давайте себе представим, что информация, которая нас окружает, это некая среда, как воздух, как ну как воздух, вот. И если а, а наш мозг это некий организм, который в этом, в этой среде живет, он постоянно потребляет информацию и постоянно выдает в среду информацию. Если э, эта среда загрязнена ложью, то есть представим, что ложь – это грязь, то следовательно, ну как бы это не экологично для нашего мозга, наш мозг от этого страдает, он заблуждается и не, принимает неправильное решение. Потом, э, вторая причина, почему это плохо – манипуляции сознания прежде. Потому что часто манипуляторы с разных лагерей, политических в основном, сталкивают людей таким образом. То есть они а, внушают людям разным, например, разным нациям или разным а, слоям населения в пределах одной нации разные мифы, так скажем, да, разные искаженные представления о действительности, и таким образом люди враждуют. Таким образом, если бы, ну, можно высказать гипотезу, если бы все люди истинно понимали свои интересы настоящие, они бы не враждовали, потому что вражда это в современном мире, как правило, никому не приносит пользы. И третья причина, почему это плохо, на мой взгляд, потому что если, опять же, манипулятор манипулирует кем-то, он ему вкладывает какие-то программы в голову, которые позволяют манипулятору использовать ваши ресурсы, в целях манипулятора, не в ваших целях. То есть ваши ресурсы это что? Это время вашей жизни, это ваши силы, это ваше здоровье. То есть, э -э -э, ну вы, наверное, можете примеры. Ну, например, там на работе начальник выжимает там все соки из подчиненных с помощью манипуляции. Я с таким сталкивался. Ну и так далее. Но, в принципе, тема именно межличностных манипуляций тоже много. Эта тема, в принципе, может быть отдельного тренинга. Это более деликатная просто тема. Там надо затрагивать именно отношения между людьми, между близкими людьми. Поэтому мы решили этот тренинг, лекцию посвятить именно манипуляции массовым сознанием. И, естественно, это будут манипуляции через СМИ. Поскольку это наиболее весомый инструмент и наиболее мощный, и он действует на колоссальное количество людей. Кроме того, сейчас появился интернет, вот, что как бы дополняет эффект этого воздействия. И, естественно, мы не сможем совсем уйти от политики. Но э, те политические примеры, которые мы будем приводить, они будут, я подчеркиваю, исключительно для того, чтобы выявить именно механизмы. То есть нас не, не, интересуют партии, нас не интересует сторона, там, какую мы принимаем сторону. Вот. Мой лично взгляд на политику очень сложный, его не скажешь двумя словами, поэтому но примеры такие будут. Вот. И чем отличается, сейчас достаточно много проходит тренингов по медиаграмотности, вот, где, в принципе, людей учат выявлять манипуляции. Чем отличается, на мой взгляд, наш тренинг? Тем, что ну, тот тренинг, который я видел, он больше практически он ориентирован на именно конкретно какие-то примеры. Много примеров разных. Вот смотрите, вот это вот реклама, это пиар. И приводятся примеры. Примеры там, кстати, достаточно простые и достаточно Понятно. То есть вот нету. Не очень сложно. Мы решили посмотреть на это все с более теоретической стороны, именно понять, как это работает. Вот не просто примеры, а на каких глубинных психологических механизмах это работает. На наш взгляд, если вы это понимаете, сами механизмы, то вы можете один и тот же механизм, шаблон, тот, который вы понимаете. Угадывать в нестандартных случаях мы же не можем перечислить ну, все возможные методы, потому что у нас будет блок, посвященный методам манипуляции, но его можно рассказывать часов 5. Все, даже не успеем рассказать, потому что там в разных комбинациях очень сложно определить, какой именно метод. Оно настолько все скомбинировано, что это вопрос довольно сложный. Поэтому, изучив психологические именно механизмы, вы будете более универсальны, так скажем, для разных случаев и будете, ну, я надеюсь, что ближе подойдете к тому, чтобы самостоятельно находить и открывать и говорить даже, даже на таких, ну вот мы интерактивно будем проводить э, этот тренинг. Вы даже можете подсказать то, что вы заметили, то, что мы не заметили. Тем более тут есть достаточно образованные люди да, э, э, и ученые. Даже. Вот. И э, э, давайте выработаем определенные сразу правила. Я предложу правила. Значит... Да, положено. да. Э, хорошо, мы перемещаемся на первый этаж.